Вы же такой умный. Часто умные люди не добиваются результата, не становятся богатыми. Успех, карьера, отношения зависит совершенно не от того, что мы знаем. Эмоции – это не антипод логики. Эмоция несет информацию, технологии самоконтроля и влияния на других людей. В этом выпуске мы разберем, какая связь существует между древними знаниями, посланиями апостола Павла и современной карьерой. А в конце, если вы досмотрите, я дам 10 конкретных упражнений для развития эмоционального интеллекта. Сегодня мы поговорим о таком ресурсе, как эмоциональный интеллект. Вот вы сидите в комнате с другими людьми и очень гордитесь тем, что у вас высокий IQ, 3 диплома. Но вдруг оказывается, что карьерное продвижение получает кто-то другой. Почему? Вы же такой умный. Оказывается, что в современном VUCA-мире, мире неопределенности, в мире, где мы с трудом можем предположить, что будет происходить завтра, на первое место выходит совершенно другой интеллект. Называется эмоциональный интеллект. И очень часто успех, карьера, отношения зависит совершенно не от того, что мы знаем. Один из создателей теории эмоционального интеллекта, Дэниел Голман, сформулировал на основе изучения теории Дарвина, что эмоции – это совсем не помеха логики, а древнейший инструмент адаптации. Еще в законах Хаммурапи и кодексах царя Ашоки мы видим, что пытаются регулировать не только действия, но и внутренние состояния, такие понятия, как справедливость, самообладание. В посланиях апостола Павла «Радуйтесь с радующимися и плачьте с плачущими». Сопереживайте, эмоционируйте, не бойтесь проявлять свои эмоции. Интересно, как это помогает в современном мире. У индусов есть понятие дхармы. Это не только нравственный долг, но и технологии самоконтроля и влияния на других людей. Древние очень хорошо понимали, что лидер – это не самый умный и не самый сильный, а тот, кто способен резонировать с другими людьми, понимать их чувства и управлять ими. В 30-е годы Эдвард Торндайк ввел понятие социального интеллекта как способности понимать, что происходит с другими людьми, и способности управлять этими людьми. А чуть позже Дэвид Векслер, который создал тест IQ, начал говорить о том, что существуют неинтеллектуальные способности, которые тоже влияют на карьеру и успех. А вот уже в 80-е и 90-е годы психологи Селлоуэй, Майер и Голман создали теорию эмоционального интеллекта и вывели его на первое место, считая более важным, чем IQ. И это не просто способность быть милым или удобным для других, а это способность понимать, что происходит в других людях, понимать, что может сподвигнуть их к каким-то действиям и управлять для достижения своих целей эмоциональными состояниями и особенностями других людей. Очень часто, если вы почувствуете скрытую тревогу либо скрытые потребности вашего партнера, это поможет вам больше, чем информация, которой владеет суперкомпьютер. Это поможет выстроить карьеру и выстроить отношения. Почему происходит так, что часто умные люди не добиваются результата, не становятся богатыми, не выстраивают карьеру, а это делают совсем другие, которые умеют выстроить отношения? Интеллектуалам мешают некоторые мифы, которые мы сейчас разберем. Первый миф – высокий IQ – гарантия успеха. Только 20% успеха обеспечивается тем, что вы умный. 80% успеха обеспечивается тем, что вы понимаете контекст, умеете выстраивать отношения и управлять эмоциями других людей. Блестящие оценки в дипломе и количество дипломов совершенно не гарантируют, что вы не сделаете эмоциональных ошибок в отношениях с начальством или с коллегами. Миф второй. Эмоции – это слабость, надо их подавлять и скрывать. А на самом деле это навигационная система, позволяющая адаптироваться к тому, что происходит вокруг. Эмоция несет информацию, и надо научиться расшифровывать этот код. Гнев, страх, радость, тревога – это же индикаторы какого-то внутреннего процесса, и если я их замечаю, то я понимаю, что происходит там на самом деле, и могу взять это под контроль. Миф третий. Эмпатия, сопереживание
– это раствориться в другом человеке, потерять себя. Но это совсем не так. Подлинная эмпатия – это не раствориться, а отзеркалить, почувствовать, понять, что там происходит, и адекватно на это отреагировать. Но вы при этом остаетесь в позиции наблюдателя. Это критически важный инструмент врача, психотерапевта, юриста. Понимать, что происходит, но сохранять свою позицию как наблюдателя. И миф четвертый. Hard skills важнее, чем soft skills, мягкие навыки. Технологии устаревают за несколько лет, и поэтому hard skills оказываются достаточно быстро портящимся продуктом, а soft skills оказываются нужными все время, и они развиваются, накапливаются. У меня есть один знакомый, который вырос в определенном регионе, в особенной национальной группе. Однажды мне предстояли переговоры с представителями точно такой же социальной, этнической группой, выросшей в том же самом городе и в том же самом регионе. У них специфическое мышление, специфическое поведение. Я прихожу к своему знакомому, говорю: слушай, мне предстоит переговоры вот с такими же, как ты. Можешь ли ты мне подсказать, как мне себя с ними вести? Он улыбнулся, говорит: Леш, а ты же психолог. Психолог. Скажи, пожалуйста, а вот родители твои тебе что-нибудь передали по психологии? Я говорю: нет, мои родители инженеры, они вообще в психологии не разбирались. То есть ты с нуля начал изучать психологию? Ну да. А сколько лет ты занимаешься психологией? 35. А можно сказать, что ты 35 лет изучал психологию, готовился к таким встречам? Да. А можно сказать, что к этой встрече с этими людьми ты готовился 35 лет? Можно сказать. Леша, без шансов. Почему? А потому что они к встрече с тобой готовились 5000 лет. И поэтому soft skills – способность вести переговоры, понимать оттенки отношений, влиять, чувствовать контекст. Это те самые soft skills, которые не портятся, а которые как раз и развиваются. Мало того, они развиваются каждый раз, накапливаясь. Твердые навыки определяют, что вы делаете, а мягкие навыки определяют, как вы это делаете, с кем вы это делаете, каким образом вы это делаете. Теперь немного о физиологии. Думающий мозг – это последний шаг эволюции. До этого была лимбическая система, эмоциональный мозг. И надо понимать, что то, что человек думает, это про логику, а направленность мышления – это про эмоции. И так получилось, что более древний мозг свои решения принимает раньше. Человек сначала чувствует и только потом думает. Эмоции – это не антипод логики, это про мотивированность, про направление, про то, куда пойдет эта мысль. Страх, гнев, волнение, влечение, поиск безопасности. Ведь эти эмоции, они появились намного раньше, чем человек начал логически мыслить и придумал математику, логику, философию и науки. В 90-е годы прошлого века итальянские нейробиологи открыли так называемые зеркальные нейроны. Это те нейроны, которые отвечают за наблюдение за поведением и вызывание у себя такого же состояния, как наблюдаемый объект. Именно они являются основой эмпатии, именно они являются основой для такого состояния, например, как гипноз, когда нужно перевести организм в такое же состояние, как состояние тех, кто тебя окружает. Именно на этой зеркальной системе и построены очень многие теории коммуникации, в том числе в нейролингвистическом программировании, которое мне посчастливилось перевести в эту страну в начале 90-х годов. Вместе с моими коллегами мы привезли это от Джона Гриндера, создателя НЛП, и много лет потратили на то, чтобы НЛП стало частью нашей современной практической психотерапии и психологии. Гриндер мне когда-то сказал, говорит: Леш, вам удалось сделать больше, чем даже в Америке. В Советском Союзе и России каждый школьник знает, что такое НЛП, а в Америке только каждый 10-й психолог или психотерапевт. Вхождение в отзеркаливание или вхождение в единый ритм одного человека с другим – это не только прерогатива НЛП. Зигмунд Фрейд когда-то
первым сказал, что для того, чтобы лучше понять собеседника или пациента, нужно попытаться войти в его состояние. Делаем небольшой вывод. Эмоциональный интеллект – это способность профессионально использовать биологический интерфейс нашего мозга. И как вы уже заметили, я каждый раз пытаюсь все, о чем мы говорим, как-то свести или сопоставить с таким понятием, как долголетие, активное долголетие. Как же связан эмоциональный интеллект с долголетием? Эмоциональный интеллект – это такая система охлаждения двигателя. Она позволяет остановить перегрев, который мы называем эмоциональным выгоранием. Вот это чувство сопереживания, понимание контекста, умение управлять состоянием собеседника, партнера, сотрудника, начальника, вести за собой людей, позволяет получить результаты гораздо более эффективные и более быстрые, чем через логику. Люди с высоким эмоциональным интеллектом обладают специальной прошивкой, специальным устройством, специальным способом заземления. Это люди, которые принимают себя такими, как они есть, принимают свое тело, принимают свои слабости, но точно так же они и более адекватно реагируют на слабости, недостатки, особенности других людей. Эти люди живут в согласии со своими действиями и эмоциями и способны проживать момент здесь и сейчас, получать удовольствие от того, что происходит, радоваться тому, что есть, а не переживать, что чего-то нет. С точки зрения биологии это означает низкий уровень фонового базового ежедневного кортизола, а это и есть путь к долголетию и высокому иммунитету. Организм не воюет сам с собой и поэтому не изнашивается. Высокий эмоциональный интеллект позволяет создать вокруг себя гавань адекватных, гармоничных отношений, избежать конфликтов, выстроить более тесные, более устойчивые отношения с другими людьми, более доверительные и более поддерживающие, что, естественно, продляет жизнь. Напомню, что в голубых зонах как раз одним из важных факторов долголетия является выстроенность гармоничных доверительных отношений с окружающими. Подобного рода доверительные отношения и привязанность повышают уровень окситоцина. У окситоцина есть такое свойство, он буквально латает, он чинит сосуды. А это продляет наше активное долголетие, повышает качество жизни. В современном VUCA-мире, мире неопределенности, лидер – это не тот, кто отдает приказы или тот, кто сильнее. Лидер – это тот, кто умеет выстраивать отношения win-win, где побеждают или выигрывают все. Вы никогда не задумывались, чем отличается хитрый от мудрого? Ведь и хитрый, и мудрый, они оба умные. Так вот, хитрый всегда выстраивает отношения по принципу win-lose. Я выигрываю, ты проигрываешь. А мудрый понимает, что это состояние неустойчиво, ему нужно понять, что нужно другому человеку. И если он это понял, тогда у него появляется возможность добиться ситуации win-win, а win-win – это устойчивое состояние, которое никто не хочет менять. Кто хочет разобраться в своем эмоциональном интеллекте, понять свои ресурсы, приходите на консультацию, у меня есть специальные тесты, поговорим о том, на что вы можете опираться и как развивать ваш эмоциональный интеллект. Но для тех, кому это не очень остро актуально, а просто интересно, я сейчас перечислю те пункты, по которым можно развивать эмоциональный интеллект. Первое – это инвентаризация состояния. Если вы постоянно рефлексируете, почему я так подумал, на что я обратил внимание, что я сейчас чувствую. Второе – это слушать соматический резонанс, насколько ваше тело реагирует, как оно себя ведет, что происходит в теле. Третье – это анализ цепочек. Вот обычно, когда возникает какой-то внутренний сигнал, то после него будет реакция. И вот между сигналом и реакцией есть некое время, когда вы можете принять решение, почему это происходит, и стоит ли продолжать эту цепочку. Вот в нейролингвистике очень много изучают эти цепочки. Четвертое – это экология проживания. Вы имеете право на любую эмоцию, даже на гнев или негатив. Вы имеете на это право. Переживайте, просто найдите безопасный выход этой эмоции. Пятое – это рефлексивный дневник. Вот у нас в ежедневнике мы обязательно фиксируем, какие эмоции у меня сегодня возникали. Это очень важно, вот зафиксировать те минные поля,
в своем собственном характере, в своей эмоциональной реакции. 6. Делайте паузу между стимулом и реакцией. Мы не всегда властны над тем, что мы чувствуем, но мы всегда властны над тем, что мы делаем. 7. Это радикальное доброжелательство или доброжелательность. Это позиция не слабого, это позиция сильного. Дружелюбный настрой снижает тревожность и настороженность у собеседника. Это позволяет выстроить отношения. 8. Это тест на эмпатию. А что сейчас чувствует мой пациент, мой собеседник, мой сотрудник, мой начальник? Почему он это делает? 9. Это активное слушание. Слова, которые человек говорит, это только 7% информации о том, что с ним происходит. Учитесь слушать музыку голоса, интонации, невербальные сигналы, позу. Там скрыты подлинные намерения и подлинные желания. И 10. Это эмоциональная честность. Искренность – это прямая дорога к глубокому доверию и к настоящим отношениям. Умение признавать свою уязвимость имеет магнетический эффект. Не бойтесь показаться слабым. А вот пошаговую инструкцию, как это делать, посмотрите в моем телеграм-канале или в канале в Максе. И давайте запомним, что интеллект понимает, как устроен этот мир, а наше чувство и наш эмоциональный интеллект понимает людей в этом мире. А это иногда оказывается полезней.